Хабаровск щедр на мероприятия этим летом. Вот, например, совсем недавно магазин «Столичный двор» устроил праздник для своих клиентов. Большой розыгрыш. Мы решили посмотреть, как проходило это событие, а заодно узнать о современных тенденциях в мире плитки и сантехники. Наметили делать ремонт? Обязательно смотрите эту программу. Алексей, добрый день. Здравствуйте. Я знаю, что вы эксперт в мире плитки. Пожалуйста, расскажите мне о современных тенденциях как раз-таки в плиточных делах. Наиболее популярен сейчас это широкий формат. Куда вот этот широкий формат можно вообще дома использовать? Это зона, где у вас будет висеть телевизор, например, да, либо сзади, где будет у вас диван, сзади будет находиться, из двух половинок соединяется и получается, такая правильная форма. А какую еще можно использовать плитку тогда? Что еще у нас в тренде современное, модное? Да, если мы говорим, это керамогранит у нас, да, это он может выстилаться таки на улице, и внутри помещения влагопоглощение у него маленькое, поэтому весна-зима его не расширяет и он не трескается. Если берем ванную комнату, обычную плитку, то сейчас наиболее популярна это рактификат. Эта плитка у нас рактификат, то есть она обрезная. У нее шов можно минимальный. Сейчас не хотят шов делать широкий. Где-то миллиметр. Миллиметр, если вы поставили систему СВП, систему выравнивания пола, так этот миллиметр и останется. С обычной плиткой, у нее закругленные края, поставите миллиметр, да, у вас на выходе по шву затирочному будет на миллиметр-полтора шире, да, не очень красиво. Хотят, стараются сейчас более, тоненькие полосочки сделать под затирочку. Три самые распространенные ошибки, которые совершает покупатель при приобретении плитки. Если это ванная комната и кухня, к примеру, человек, глянцевая плитка, красиво смотрится, ничего не говорю, но все-таки во избежание падения травм ванную комнату использовать лучше матированную. Кухня – это тоже влажная зона, масла, там что-то капнуло, да. Второе – это опять же в этих зазорах. Покупают плитку, если обычную, хотят, чтобы было 1,5 миллиметра где-то зазора, да. Нужно использовать, систему СВП, это меньшего на 1,5 на миллиметр, на полмиллиметра меньше зазор. Потом еще момент, это с керамогранитом, особенно большим. В основном это натяжной потолок по завершению ванной комнаты, да. Многие просто плиточники от потолочников, совершенно разные бригады. Плиточники поклали все это доверху. Сложнее потом найти человека, кто это все сделает, потолок натяжной натянет. То есть керамогранит очень. Потолок, правильно? Нет, потом... нет, это просто надо все это согласовать, чтобы что эта плитка не дошла до верха, да, чтобы потом уже потолочек прошел по стене, а не по керамическому граниту. Скажи про призы. Вот самое, что интересно, какие были там крутецкие подарки? Я запомнил последний подарок. Это был водонагреватель за бешеную сумму денег. И его сегодня выиграла женщина, которая ремонт уже завершила. Я говорю, так может мы переиграем? Да. Может, мы какой-нибудь другому отдадим? Я сказал, нет. Я еще куплю квартиру и еще сделаю ради этого мероприятия ремонт. Вижу, что у вас вообще рук не хватает для того, чтобы держать все ваши подарки. Что у вас, рассказывайте? Постельное белье и так по мелочи. И сертификат. И так по мелочи. Как вы вообще, то есть каким образом вам удалось столько подарков забрать у этого магазина? Мама утром разбудила, сказала, приезжай. Мама знала, куда отправлять своих детей. А у тебя что в руках? Расскажи. У меня кран. Кран? У тебя кран для ванной комнаты. Слушай, красивый кран. Тебе такой подходит или ты не такой хотел? Я такой хотел. У вас дома идет ремонт, правильно? Нет. Закончился? А куда ты присобачишь эту лейку тогда? Подарю друзьям. А? Есть ли какие-то модные современные тенденции в мире именно унитазов или ванных? Унитаз сейчас очень модная тенденция, безободковые, подвесные на инсталляцию. Да, очень удобно хозяйке, взяла тряпочку, протерла ее. Да, что он на полу не стоит. Не стоит на полу, можно протереть удобной шваброй, да, или робот-пылесос проехал. Потом съемное сиденье ультратонкое, плавное опускание. Это самая модная тенденция 2021 года. Теперь переходим к ваннам. Какую ванну следует выбирать, из чего? Во-первых, из какого материала?
Ну, ванну в 21 веке я из литьевого мрамора, очень экологически чистая, очень красивые формы, белая, отдельно стоящие, пристенные. Самые распространенные 3 ошибки, с которыми сталкиваются новички в ремонте, когда подходят к выбору сантехники. Самая распространенная ошибка – это замеры, да. Надо, чтобы сантехник точностью передал полностью планы, эскиз с ванной комнаты с размерами, да, ну, как идут трубы, что можно подключить. Скажи мне, пожалуйста, Вань, ты сталкивался с ремонтом уже? Я его делаю все время. Я жил в одной квартире, сделал ремонт, а мне появилась другая квартира, и там тоже нужно делать ремонт. И вот я его делаю. Квартира большая, и делать мне его еще лет 20. Да, смотри, я никогда в жизни не сталкивалась с ремонтом. Скажи мне, как новичку, когда-нибудь он у меня все равно будет. Так. Вот с какими ошибками я могу столкнуться в процессе ремонта? Что мне нужно избегать? Каких вот как бы проблемных вещей, подводных камней? Мало денег. Это главный подводный камень во время Ты ремонта. рассчитываешь бюджет, думаешь, ну вот потрачу я сейчас 100 тысяч на ремонт квартиры. Больше выйдет? Сколько? Сколько есть, больше нет. Сколько за всю жизнь заработала, больше нет. 100 тысяч. А что? 100 тысяч не хватит на ремонт? Я же тебе говорю, я новичок в этом. Сколько надо тысяч? 100 тысяч. Ну не знаю, сейчас посмотрю, может еще 1500 есть в кармане. Неужели не хватит, а? Ну вот у тебя были какие-то ремонтные фейлы? Да, я однажды решил сдешевить и пригласил себе на работу, чтобы мне поклеил обои дома, парня, и, в общем, он разговаривал плохо по-русски. Вот. Я говорю, дружище, ты сделаешь? Он говорит, да, я тебе помочь. И вот, когда я пришел на кухню и увидел, что у меня все обои как-то порваны, поклеены Не неправильно. вертикально, а горизонтально, да? Поклеены. Я подумал, что, наверное, я продешевил немножечко, потратил очень бешеное денег количество на эти обои, все сорвал и подумал, что буду жить без ремонта вообще. Смотри, какой вывод мы можем сделать из этой истории? Из-за того, что нельзя экономить, да? Лучше не торопиться с ремонтом, лучше действительно поднакопить деньги, чтобы потратить их на качественные материалы и на хороших профессиональных строителей, верно? Слава богу, сегодня в Хабаровске есть хорошие рабочие группы, к которым можем обратиться, и они вам сделают ремонт под ключ. Поэтому здесь, правда, лучше не экономить. Здесь материал есть на любой кошелек, но вот рабочие руки должны быть максимально профессиональными. Вот это главное правило. Хорошо, а почему ты сам не принялся делать ремонт дома? Потому что у меня руки крюки. Я работаю ртом.